Доброго ранку, шановні друзі, вітаємо вас в ранковому ефірі. Телеканал Ултава. Це ранок на Алтаві. І як завжди, за традицію у нас має бути ранковий гість, і він є. Тобто, вона є. Да, ось так, якщо правку робити. А в нашій студії відомий полтавський хореограф Олександра Шпіка, і ми вітаємо вас в нашій студії. Привіт. Доброго ранку, Олександра. доброго ранку. Александра, очень интересный вопрос. Как начинается ранок у хореографа Я знаю, деякі люди, щоб чтобы сбодериться, они танцуют, возможно, там какие-то да, руки Колеса там распивают. Так. Как вот, да. начинается ку-хореографа? В первую очередь у меня будет мой ребенок, <laughs> мой сынок. Ну, а як же, ну, да. у мамы так завжди. Да. Мама вставай, давай есть. Есть правила обязательно, есть диетологи, которых я слушаю. Нужно вставать и выпивать на тишик обязательно стаканчик теплой воды с лимоном. Ух ты, mm -hmm. я не знал, что Тогда утро начнется правильно, бодро, и мы будем себя чувствовать целый день хорошо. Так, лимон треба треба за на прямо в стакан, лимонный да, поклон. Если чи нет як? противопоказаний, то лимонный сок просто выжать в воду. Ага. Да. Но если есть проблемы с желудком, то лучше не рисковать. Добрый а и кейс е. Чю, немає, Есть ничего. неданок. это каши в основном, это кофе, натуральный обязательно, никаких добавок, ничего такого, чтобы не начать свой день неправильно и не чувствовать себя потом без энергии, без желания работать и творить. Ну а в любом случае, это парады как для хореографа, так и для женщины, для поддержки формы. Это полностью то, что нужно для человека, угу. для любого, для женщины, для мужчины. Нічого собі. Ось такі Слухаємо розумних людей, які багато цікавого. Ми завжди тому і запрошуємо людей, так, щоб більше знати, відповідно. Ну, давайте поговоримо про, про життя, так би мовити. Да. Так? Ви є керівником танцювального колективу «Алекс», відповідно, а як взагалі розпочався ваш шлях до хореографії? Ви є професійним хореографом, чи самоучка? Як це взагалі у вас відбулося? Почалось все з того, що мої батьки правильно зробили, мене послушали. Я дуже захотіла танцювати, побачила, як це. Делают мои подружки. Мне очень рано, в 10 лет, меня отдали в танцевальный клуб Дуэт. Там я начала пробовать. Ну а потом первый мой такой серьезный педагог, Матюнина Лена Викторовна, декаданс, взрослый ансамбль с участной хореографией. И там я уже... Я бы в танце. Это современная хореография на основе классического танца, джаз, модерн. Вот так. А мне хотелось, я не знаю, народные танцы, например, там, знаю, бальные танцы. <laughs> ну, Чему самая современная хореография? Современная хореография в тот момент, она уже обрела таких оборотов, когда э, это было и стильно, и модно, и современно, и молодежь все-таки хотела уже чего-то нового, отойти от тех прежних направлений, в которых уже ну, все себя проявили. А как можно себя проявить в современной хореографии? Э, ну, Молодежь она меняется, поколения тоже приходят разные, и хореография она меняется по ходу эволюции человека. <laughs> То есть эти направления, которые сейчас мы видим на разнообразных конкурсах или там телевизионных да. шоу, это все просто пришло где-то из зарубежных стран, и мы это принимаем. есть все-таки мы запозиционимо, да, тут в Украине. Да. В Україні це такий новий это ну, так? — новые направления. Я, я розчарованный, серйозно. Я думав, що десь у нас якесь було підґрунтя, no, там взяли щось. Ну, конечно, было. На той почві, яку вже дала Україна нам, ми, конечно, используем это фольк наш український. Дуже популярне направление, тому що оно очень такое стилізоване, На ньому можно построить очень красивую нежную хореографию. Олександр, скажіть, як прийшло до того, щоб створити вже свій колектив? Ось ви займалися танцями, так розумію, як так. от саме ідея створення була? Ви, скажімо так, як сольна співачка, так? Да? Були да. в групі, мої улюбленій групі да. Ще підштовхнуло. <сум> да. <сум> а потім ви вирішили стати сольною танцюристкою, да? це правило? сольним хореографом. Ну, Десь в 10 класі з'явилася мечта. Я вже почала в школі ставити ці всі мероприятия. ну і як то мабуть, После окончания школы уже на первом курсе кафедры хореографии я уже поняла, что по любому это ну, мой путь, и я хочу э, набрать тех единомышленниц, наверное, потому что мужчины не танцуют практически. Появились девочки, которым захотелось развиваться уже в взрослом возрасте, они действительно проявили такую уже взрослую женскую хореографию, мы начали работать и развиваться вот именно. В Полтаві, як колектив современной хореографии і потом уже на почве з'явився шоу Баліт Алікс. Скажіть, будь ласка, наскільки важко взагалі? Тобто, якщо немає хореографічної підготовки, ви говорите в дорослому віці? Наскільки угу. знову ж таки ви говорили, ви в 10 років прийшли? Багато хореографів починаєте в п'ятирічному віці, в чотирирічному віці. У -у -у. Це воно рік за роком, власне. А тут, отак, от прийти людина, можливо, якісь має навики, а потім як взагалі навчити людину, яка доросла танцювати. Ну, первую... Есть то рекомендации? Да. В первую очередь человек приходит уже с огромным желанием. Без этого никак. И сейчас просятся девочки в коллектив, которым 34-36. Молоди. <связывающие> Дуже. Да. Они энергичные, они молодые мамы, у них уже по несколько деток. Они просто видят, что мы танцуем и не зашкаливаем тот уровень, который, ну, в принципе можно уловить на каком-то среднем уровне, и дальше просто как хобби это развивать. Но все равно у профессионалов есть какие-то планки, скажем так, да, как вы говорите, да? да? То есть постоянно, постоянно, постоянно до, до чего-то варто рухаться. Это какие-то восстанавливающие тренировки да? это тот костяк шоу-балета, который у нас работает, и м, на них равняются. У них уже есть база, у них есть хорошая хореографическая, классическая подготовка там пластика растяжка все что туда входит и уже э, я моделирую как бы коллектив под те каноны которые должны быть чтобы ну, это было не просто на уровне хобби а чтобы люди видели профессионализм в коллективе в общем то есть что уровень этого коллектива например там в хореографии такой это, Могу сказать специалисты профессионалы мои учителя І, в принципі, я вже, слава Богу, почала отримати ну, от, ту похвилу, яку давно ждала от своих педагогов. Да, до речі, я хотів запитати про вчителів. Власне. Ви е, виходите з колективу, да, з великого колективу, є хореографи. Можливо, якась є така реакція, з так, не досить позитивна, да, що все-таки, як тут, знаєте, вчили, вчили, а ти ай-яй-яй. Ну, Скажи честно. Она самая прекрасная э, женщина в сфере для меня хореографии э, до сих пор. Каждый мой номер, каждый мой костюм, я с ней обсуждаю. Она мне помогает. Декаданс, к сожалению, он просто расформировался, и на базе декаданса есть девочки, которые просто перешли со мной уже в мой Алекс. Она это всегда приветствовала, потому что она сказала «Вы молодцы, вы продолжаете на наше дело, вы работаете, танцуете, дарите людям то, что я вас научила делать». Вот. Она, наоборот, только поддерживает, и было бы хуже, если бы я оставила. А я ей обещала, я буду танцевать всегда. Александра, ну давайте повернемся стрижки до э, відбору э, до вашего танцевального коллектива. Я знаю, что как раз сейчас тревожит отбор. Правильно? Все-таки потрібно мати якісь базові танцювальні навички, можливо, чи Ви просто головне бажання? бажання? Так ну все одно ну і я, все -таки... я знаю, я не вмію співати. у Мене немає а мені всі говорять, давай співай. Я не буду серйозно. Я адекватно оцінюю свої можливості. Які такі базові якості необхідно мати? Ну да, базові це в першу очередь то, що чоловік приходить, він внимательно відноситься до замічанню. То есть, если у человека есть адекватное воспринятие того, что я говорю, в любом случае у него будет результат. Но если э, приходят и хотят сразу, увидев, да, как процесс происходит, э, начать все делать, не стараясь, не замечая те детали, которые нужно постоянно себе поправлять, ну, тогда они. Ну, чаще всего уходят и не остаются. Потом э, хорошо, ли, если у человека есть хорошая выворотность. То есть это основы хореографические. Выворотность, опломб — это ноги. постановка. Угу. Выворотность, стоп, есть, так? стоп. Да, да это так. позиции угу. ног, которые угу. нужно, в принципе, развивать в себе. Это можно. Э, не только врожденные качества. А потом мы на остановках стоим с вывернутыми ногами. Потом это гибкость. Было бы неплохо иметь и в спине, и в пояснице, и там в ножках э, растяжку. Ну а так в основном на тех уже каких-то основных базовых э, врожденных качествах мы уже строим то, что мы можем приобрести. Вы сказали про гнучкость, У меня запытание. Чем можно заменить танцами занятия в тренажерном зале, ну, например, да? Можно. Технически я говорю, яримозначнее? Можно. Сейчас много направлений танцевальных, в которых люди приходят час сжигают калории, прыгают, скакают, и, то есть, этот пульс поднимается, сердечная активность, они себя тренируют и теряют вес. До речі, про танцевальный напрямки. А я думал, до про врату Кому что, кому что необходимо. Какие танцевальные напрямки провожают в вашем коллективе? Ну, вот, когда говорят о нашем коллективе, говорят, вот, нам нужен ваш стиль, вот, сейчас танцуйте в своем стиле. В основном говорят, что классические постановки в стиле там контемп и все что базируется на классической хореографии то есть где-то что-то с балета ну, немножечко это наш стиль то есть это какая-то более грациозность пластика в движениях над чем мы чаще всего и работаем контемп джаз фанк модерн бродвей то есть неведомые слова. да танцы народов мира любые которые вот а? Ну, где-то увидим красивые костюмы, где-то попадется красивая музыка, посмотрим материалы, где-то были обучения, какие-то мастер-классы и применяем уже в своем коллективе. Насчет что костюмов, на запытание, вы сами их ну шиты, скажем так, да? Ну, начиналось все с того, что первый костюм а -а -а. мы сидели, мой папа на швейной машинке дома с увеличительными стеклами на глазах, зрение ну, уже не то, архитектор и я сидела ему рисовала, что должно получиться. Примерно э, находили какие-то старые ткани, покупали ленточки и получались костюмы. А сейчас э, нашли хорошего профессионального человека в этой сфере. Она молодец. Помогает. Да, у нее есть. Да. Дві... Ну, правильно, две руки видно, да, да две так, машинки. Так. Александр, расскажите, пожалуйста, мы всегда запитываем про... Веселі курйозні випадки, яких у всіх є дуже-дуже багато. Ми завжди mm -hmm. говоримо, розповідайте тільки про ті, про які можна говорити. Да. Але у mm -hmm. вашому житті, зокрема, все, що пов'язане з хореографією, скажімо так, якісь такі, ну, не знаю, класичні, не класичні, mm -hmm. да, вони, можливо, там повторюються курйозні випадки, але в будь-якому mm -hmm. разі щось таке, що запам'яталось на все життя. Самі часті, яку ми вспоминаємо, це те, що, наприклад, произошло з костюмами в час, или до початку танцю. Ну, очень распространенное явление, когда девочки уже расслаблены за кулисами, уже очень долго длится концерт какой-нибудь, особенно в некоторых наших звездных стран. Так. И уже нас объявляют, мы не готовы. И, например, кто выбегает в тапочках, кто в чешках, кто в носках разного цвета. И вот это вот на сцене уже появляется чувство, что что-то не так. И ну, как раз это было в декадансе, когда Елена Викторовна, например потом, конечно же, дает какие-то профилактические мероприятия по этому поводу. Я, судьбе так намагаю сразу идеи, да. Или там, например, наклоняешься, и сзади молния полностью расходится, и пока мы бежим до сцены, кто-то сзади с ниточкой зашивает эту молнию, и ты понимаешь, что все хорошо, всегда, да, ниточка где-то с голочкой рядом, булавочки, ну, в принципе, такое вот, ну, музыка была, это очень часто у нас Тема для разговора, девочки мне до сих пор вспоминают, на одном из мероприятий я перепутала фонограмму, она вместо двух с половиной минут шла почти пять, но они, поворачиваясь спиной к зрителю, говорили друг другу, еще раз делаем то, что когда у нас припев, например, или когда у нас проигрыш, и танцевали, никто ничего не понял, я их поздравила с тем, что вы умеете импровизировать на сцене. Они не знали, зліться на мене, або благодарить за те, що я дала таку от розрядку. Ні, хороша розрядка. Мені здається, все, все здорово насправді. Ми дякуємо вам, Олександра, за те, що завітали до нашої студії. Ми бажаємо вам, щоб знову ж таки таких веселих моментів було побільше, але ні в якому разі не впливали, скаже так, на нормальний хід вашого життя і розвиток так, вашого. Ми бажаємо підкорювати глядача, щоб ще більше людей про вас дізналося. Ви дійсно молодці. Спасибо.